Всем привет! Второе видео. Расскажу, как идет ремонт. Значит, что было сделано? Ну, прежде всего, это короб на кухне. Его основное предназначение — это красиво спрятать вентиляцию. Вентиляция 120, выведена там, 20 сантиметров до центра для подключения, собственно, вытяжки. Вот. Даже если кухня будет потолок, все равно этот короб красиво все прячет и там отлично сочетается. Вот. Кто там собирался бросать поверху кухни, в общем, рекомендую подумать над коробом. Значит, ну, поштукатурены уже стены, потолок. Это еще не финишная штукатурка, точнее она финишная, но это еще не финальная, скажем так. Вот готовы, собственно, уже выводы под все точечные светильники. И готовится все под начало укладки плитки в комнате и коридоре, в основном зале. Вот, так что тут не особо чего нового. Плитка вот она лежит в углу, сделал с керамика под дерево. Значит, по санузлу, давайте сначала по щитовой. Щиток опустил себе вниз, специально, чтобы он не пересекался с, скажем так, с полочками по мебели, чтобы можно было к нему доступиться, потому что очень часто щитки оставляют чуть выше, и там может идти перегородка верхнего ящика, и как раз потом не распилить ничего, и электрощиток оказывается посередине. Там вот сверху такая, еще один второй ящичек с розеточкой, не забывайте розеточку под Wi-Fi, и там будет лежать, собственно, сам роутер, он будет за пластиковой крышкой, его не будет видно, но, собственно, он будет доступен, если нужно будет. Очень удобно, как бы практиковал. В санузле идет укладка плитки. Собственно, это та же плитка, что на пол, но только на стенах. Вот, укладка, как нам Земской завещал, идет с максимальными возможными большими кусками по краям, для того, чтобы было красиво. Так сделано, собственно, на всех стенках. В принципе, это максимальный расход идет по плитке, но смотрится всегда хорошо. Вот эта плитка, кстати, очень недорогая, в районе 230 гривен. Вот это, по-моему, 370 мне дали, хотя она стоит в Агромате там 470. Вот. В остальном, тут тоже уже потолок готовится к финальной обработке и будет покраска. Значит, красить потолок буду краской Содолин. Как-то она там, Содолин, чего-то там 3. Она стоит достаточно дорого, если там Снежка там 700 гривен за 10 литров, по-моему, то Содолиновская краска стоит в районе 2700. Очень советуют брать или в эпицентре, или на розетке. Не стоит брать в тех местах, где она дешевле 2400-2300. Краски очень сильно подделывают. И определить, что краска подделана и не содержит нужного уровня там акрила или латекса, может только тот человек, который этой краской пользовался. Он скажет, что она там не так тянется, не тот расход, и тогда будет ясно, что подделано. Кто-то просил вид из окон. Вот вид из окон. Собственно, немножко видно Днепр. Немножко видно в сторону моста. Вот. Значит, тут, как видите, в прошлые разы еще сбили кирпич, ну, собственно, по чуть-чуть стяжечкой выравнивают, там самовыравнивающим, ну, в общем, уже вместе с плиткой придет это все в порядок. Так, здесь у рамы крепления пришлось оставить, потому что с одной стороны мы их сняли, а снимать с обеих сторон тоже не вариант, но поскольку у нас будет багет, то как бы прикроются эти места. Значит, тут, естественно, везде на углах укрепляющий металлический уголок, ну, без него как бы никак. Из таких моментов, которые я не рассказывал в прошлый раз, в этом санузле так договорились с прорабом, что делаем не 45 уголок, а ставим алюминиевый уголок. Кое-где еще ставят пластиковый, очень не рекомендую, либо просите делать под 45, либо уже на крайняк, если все плохо, то алюминиевый уголок. В моем случае договорились за алюминиевый уголок, на следующих объектах будем делать под 45. Вот. Так что ремонт двигается, в принципе. Сейчас немножко попросил замедлиться, потому что дом в любом случае не готов там, к сдаче, к заселению. Еще тут, я думаю, до конца лета жить все равно невозможно, поэтому пока я попросил не спешить, прораб занимается этой квартирой, там, соседними. Вот. Так что без спешки работаем. Так, вроде как все. Еще момент важный хотел рассказать. Вот в планировках именно 1F, такой как это,
очень плохо влазит ванна по ширине. Поэтому было принято такое решение, что в ванную можно срезать кирпич и кромку ванной утопить туда на сантиметр. И вот этот ровно 1 сантиметр позволяет под эту стенку поставить полноценную 60-ку стиральную машинку плюс 70-ку ванную, чего вполне достаточно. Если этот 1 сантиметр не отыграть, то ванная не влезет. И в связи с этим прораб специально оставил провод такой гуляющий, то есть это он так не будет, что когда будем врезать ванну, его можно будет утопить дальше, здесь и здесь. Это провод для полотенцесушителя, а это провод подсветка в комнате для шкафа. Вот, так что такой небольшой лайфхак с врезанием ванны в стенку. Так, трубы Рихауски уже показывал, покажу еще раз. Какой момент с вот этой штукой? Видите, здесь вырезано отверстие, все красиво. По-хорошему, вот их уровень должны поймать обязательно и расстояние. И следите за тем, чтобы вам делали специально, там такая плашка лежит, на которой это все фиксируется, чтобы было расстояние четко под краны. Потому что бывает потом там оно гуляет, потом что-то сбивает. Вот, но это только плохие работники так делают, что без вот этой вот закладки, которая ширину регулирует. Так, здесь у нас вырез под розетку. Вот, выводы, все четко влазит. Здесь влазит умывальник 60-ка, даже 70-ка влез, но я оставляю расстояние по бокам. Ванна 70-ка, унитаз, все красиво, полноценно влазит. Вот, такие вот дела.